Главный тренер баскетбольного клуба «Химик» Виталий Степановский. Центровой Вячеслав Петров. Вячеслав, пожалуйста, ваш краткий комментарий матча. Допустили много потерь. Я считаю, что игру мы проиграли во второй половине. В первой половине неплохо защищались, хорошо боролись. Во второй половине не справились с лоу-постом Загреба. В том числе я, когда наш американец Евгений получил пятый фолл. И мне пришлось с ним играть. Он забил слишком много. И... 15 ошибок сильно много для такой игры на такой стадии. Спасибо. Все. Виталий, пожалуйста, ваш комментарий. Две разные половины. Да, в первой половине мы выигрывали 7 очков, хотя должны были, может быть, выигрывать немножко больше и с большим преимуществом входить во вторую половину. Вторую половину провалили, особенно третью четверть сюда. Позволили забить им достаточно легкие очки. Плюс 15 потерь это слишком много для такой игры. Поэтому Посмотрим видео, сделаем дополнительный анализ и готовимся дальше. Спасибо. Главный тренер баскетбольного клуба Днепр Денис Журавлев, защитник Анатолий Шундель. Анатолий, пожалуйста, Ваш краткий комментарий матча. Ну, прежде всего хочу поздравить э, нашу команду, болельщиков с победой. Сегодня в зале была приятная атмосфера, как, как всегда в принципе. После поражения двух игр в Южном мы не хотели сдаваться. Э, не хотели заканчивать серию. Поэтому сегодня вышли с максимальным настроем, боролись, цеплялись в защите, нападении. Ну, в общем, играли как команда. Спасибо. Пожалуйста. Я очень рад за ребят, то, что они смогли настроиться, то, что они смогли перебороть ту негативную обстановку, которая была у нас после двух поражений в Южном. Это хорошее усилие над собой, и Сегодня была борьба характеров, то, что мы смогли вернуться в игру, то, что мы могли одержать победу. Большое огромное спасибо ребятам. Вчера у нас просто пропала тренировка, мы не могли тренироваться, то есть нас настолько были ребята угнетенные, что с ними невозможно было ничего делать. Сегодня другая команда, другие люди. Очень хорошая борьба, закрыли, закрыли полностью свою трехсекундную зону во второй половине. Да, у Лава было пять фолов. Сразу нам стало полегче под кольцом, но опять же у химика таких игроков, как ЛАВ полно и, и свое преимущество под кольцом они очень успешно реализуют. Нам тяжело это уст... остановить. Мы уступаем в росте. У нас один Сережа Загреба довольно крупный игрок, который только может сравниться с игроками химика под кольцом. За счет маленьких удалось, за счет хороших подстраховок удалось снизить процент попадания из-под кольца. И, и очень хорошее было движение мяча сегодня в нападении. Скамейка дала сегодня больше, практически половину очков, 33 очка. Это та продуктивность, которая нужна, чтобы выиграть такие серии. Э, ну, не забывайте, что Павлик Ревзин у нас начинал раньше с пятерки, сейчас он выходит со скамейки, и большинство очков его. Вот, очень хорошо сегодня Толик Шундель помог нам. То есть это их, их заслуга, их очки. Мне бы, конечно, хотелось, чтобы еще помогали большие ребята именно очками из под кольца, из зоны, где процент более высокий. Пока мы сегодня мы такой помощи не получили, мы получили помощь с периметра. Это как бы не совсем надежно. Спасибо.